это же происходит заслуживание. Это порядок. А то, заслу, порядок. Это а не то он осталов Бекинстайн. Заслужил, винча заслужил. Давайте, я вам скажу, если как у нас смотрите, пока вас здесь не было, здесь стояли цивилизованные люди. Вы сюда пришли, потому что есть. Зачем? Я люди прошу, говорят, так, что я могу я то, что уже там воел. Нет, мы не можешь. Мы, мы гражданин, а это не гражданин. граждане. Граждане. мы это мы же Обычно так, как и они. Граждан. Граждан. А же считаете, что... Мы же попросили да. микрофон. Вы же попросили микрофон. Мы же вы... не хамили, не грубили. а зачем вы подходите вы так же. близко, вы провоцируете мужчину, который, а который вы с вами разговаривает на повышенной повышенных Да нам, вот, что вы там люди, слушают, да, давали такое право. Почему вы загораживаете это аудиторию? Кто вы вас сюда давай, просил? Знаете, вы дальше. тоже стоите, по-моему, -то не на той стороне. Кто сюда вас просил встать? Зачем вы мешаете? У нас за на вы вы не не сегодня зарегистрирована акция. Да договорите, открывайте. Я участник этого митинга. А вы нет. А, а вы нет. Определяют. А вы нет. Идете у Януковича, относите микрофоны. Ну, у меня с собой и нет. Вы вылезете совсем в другую сторону. Люди сейчас пришли высказать о своих наболевших проблемах. Власть уже просто заигралась до предела, понимаете? Я представитель организации, народной коло, общественной организации. Мужчина, вы можете помолчать? Вы стоите рядом? Я говорю для вас сейчас. И говорю отойдите, не агрессивно, не так, отойдите, как предыдущий оратор. Отойдите, я отойдите, вам говорю, люди собрались отойдите, тут только потому, что им уже власть надоела здесь. Заигрались, ребята, уже на предела. Вы, понимаете, понимаете, мэр города, который приезжает в поселок, разошташ, который вымирает практически, разошташ, вымирает. Разошташ, Он приезжает туда с телефоном за 10 тысяч долларов. Ребята, это нормально? Ну какую власть сейчас угораживаете? Вы провоцируете скандал. Город Макеевка, мэр с телефоном за 10 тысяч долларов. Город Донец, ведь интернет просто о том, что часы за деньги. Это даже не стыдно к людям, которые выходят на Майдан. Город Донец никогда в жизни не поднимался с такими Майданами. Один вопрос, ответьте. Зачем мы нужны Европе? Если да вы, вы считаете, что осталось. вы не нужны Европе, пожалуйста, едьте тоже. в Россию. И вы тоже Давайте не нужны. Давайте будем без провокации. Люди собрались мы своему нужны. Как нужны по не живот, да, просто живот, мы их Да, Прошу Прошу мы нужны. мы мы Да, мы Почему вы нам Отойди! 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 Отойди!

Давайте без агрессии. Ребята, вот я, кто не хочет поступаться за вас, Видите, Вам тоже плохо живется, вашим детям плохо живется, вы же понимаете. Здесь практически все без Я хочу, чтобы полиция в Европу, как не жили так, как я. Я же не бую, нормально жить надо.